- І гэтае пытанне на гарачы каментарый, да майго гостця і і спадарства У студыі Руслан Седаров, дэпутат Фракцыі аб'яднання самапомяч Веровона радда Украіны. Добры вечар. Добрый вечер. Я прашу измен, што не смогу разварваць на беларускарусм, не знаю. Я надеюсь, што ніч страшного, если буду. Я думаю что расійскую мову нас будуць разумець усе тым более што глядзяць нас не толькі ў беларусі але і ва ўкраіне у рассеі у іншых краінах геаграфію гэтага мы бачым у наших смс паведамленнях я таксама гледачоў заахвочваю далучацца до да нас і пісаць свае меркаванні таксама пытанні што да размовы люстрацыя восьось гэтую тэму по Не так Ча мы закранаем, але ўсё ж так яй варта закрануць. Каене, можа, не зусім зараз э, у краіне да гэтага Яна фактычна знаходзіцца ў стане вайны з, Укра... з расіяяй. Але гэтае пытанне важе. У э, якім стане люстрацыя сёння, ці штосьці зробленае, і як гэта выглядае, што робіцца? Ну Ллюстрацыя на самом деле працэс очень сложны. Каждая страна которая проходила подобную процедуру она отличалась свой путь был именно для этого мы приехали в польшу чтобы посмотреть на польский опыт и перенять посмотреть что было сделано правильно не допустить тех ошибок которые допускались в польше у нас принят закон закон называется об очищении власти. Это несколько другая процедура, например, как это было в Польше, потому что в Польше под иллюстрации понимается именно декумунизация. У нас это имеет более широкое значение. Процесс уже как бы двигается ается процессим чынам что процес конкретно зробленаці э, да, уже некіе люди пройшли эту процесс определен да высшие чиновники уже прашли люстрацыю следствие этого уволена э, немало сотрудников э, генеральной прокуратуры службы безопасности э, государственно-фіскальной службы других міністерств ведомств а какие это злачынства больше-менш что гэты люди рабили не так э, значит то Рэч идет не о преступлениях в первую очередь речь идет о двух как бы составляющих это первая составляющая это пребывание на определенных руководящих должностях в период присутствия режима януковича в украине а также работа в коммунистической партии либо на руководящих должностстях комсомола але тут уваходит у гульню супраться с российскими спецслужбами да э, также э, входит как основание для увольнения то есть мы говорим не о наказании в уголовном понимании мы говорим об э, увольнении человека соответствующей должности в том случае если у него есть факт там сотрудничества там например с российскими спецслужбами Конечно, тут это как бы самое тонкое на самом деле место, потому что доказать сотрудничество со спецслужбами другой страны на самом деле как бы совсем непросто. И это вместе с тем очень важный момент, потому что именно сотрудничество со спецслужбами, оно принесло очень много вреда. Вторая вот составляющая, это причастность к коррупционным действиям, невозможность соответствующего государственного чиновника объяснить свои э, свое имущество але накольки гэтая процедура иллюстрация прозрыстая бо все ж таки будем казать открытая украина сёння находится ну уутоппе каруммпаных краинов да э, с этим есть огромная проблема но э, именно потому что по Мы как бы на самом деле придумываем такой немножко свой велосипед, свою модель, потому что она у нас отличается от всех других стран. Но мы привлекаем к этому очень много общественности. В частности, Министерство юстиции, которое курирует этот процесс, оно не делает иллюстрацию, как это вот было, например, там в Польше, оно курирует этот процесс иллюстрации. Возле Министерства юстиции работает общественный иллюстрационный комитет. То есть где люди не являются сотрудниками министерства они не являются государственными службами но они как представители общественности следят за тем как эта процедура происходит во всех органах власти и э, таким образом обеспечивают именно прозрачность этой процедуры или вот. так само можно почуть наприклад я будущего украине у киеве мог чуть наприклад от людей что на Прыйшлі новыя зладзеі на месца старых нічога не змяняецца. І вось напрыклад, таксама у старшыня люстрацыйнага камітэту, напрыклад, са спісаў і вашай парты ягур собале я маю навазе. Да. Так ёсць меркаванне, што ён меў расейскае грамадзянства, напрыклад. Ну, он имел им российское громадянство он этого не скрывает и, и зараз онймает страшение иллюстрацийного комитету ну, он не руководит люстрационным комитетом он сейчас председатель антикоррупционного комитета Веровного совета украиныины но иллюстрация подразумевает не просто там что если человек был гражданином другой страны например России то А это пребывание там либо как я уже говорил в коммунистической партии, либо сотрудничество со спецслужбами российской федерации. Если не дай бог, я как бы искренне надеюсь, что такого нет, но если подтвердится ситуация, что егор соболев имел какие-то контакты с российскими спецслужбами, но ну, для начала как, как минимум наша фракция конечно займет свою четкую позицию, Но э, смотря в глаза этого человека, общаясь уже больше полугода с ним, как практически каждый день мне очень сложно представить такой факт что этот человек на самом деле имеет может иметь какое-то отношение таксама на сходзе У украины на шчасце зараз не такие інттенсівные бои есть перастрелки безумоўно але коли гэтыя бои были досыць інттенсіўны то перыядычна з'яўлялася інформацыя что штосьці вытеккла ура... до расійских спецслужбаў штосьці вытеккла наконт расійских на наконт российских... на войска во У украе наконт узброення якія вы маете так и это молся што ёсць нейкія крыніцы ў міністэрстве обороны напрыклад сёння у спецслужбах ваших таксама у СБУ ёсць людзі ну, будем казаць адкрыта засланцы звыось Што рабіць з гэтым усеем ці удастся ўсё ж таки гэта не перамаггч ну, здесь как бы главная работа не для люстрационного процесса, а для службы безопасности К большому сожалению я с вами абсолютно согласен. И мы все это прекрасно понимаем. Количество российских агентов, которые внедрены в самые разнообразные службы Украины, в том числе, конечно, такие службы, как Министерство обороны, как тоже СБУ, оно огромно. И сопротивление, которое они делают для реформ и развития. правильного того же тех же вооруженных сил. оно огром но мы берем по одному э, вылавливаем их собираем факты э, например сейчас расследуется э, дело по э, крушению украинского военного самолета который было летом прошлого года и сейчас разных сторон оказывается огромное давление для того чтобы э, отвести э, вину в подозрение о тех лиц которых мы понимаем нужно на самом деле э, привлекать к ответственности по под тискам кого это отбывается под тискомм э, неких ушейке растут с кремля э, ну эт, эти уши мы пока что видим в украине но э, мы понимаем что на самом деле ниточки они пожалуй все-таки тянутся э, кремлю э, в частности как э, на экспертов, которые дали соответствующие заключения, которые могут позволить качественно провести расследование действительно привлечь к ответственности за такие огромные потери, там тогда погибло там по моему более 50 украинских солдат. Наша фракция, в частности тот же Игорр соболев, мы взяли скажем так под свое крыло этих свидетелей это военные которые заявили твердую позицию что то кто бы на них не пытался оказывать свое давление они расскажут всю правду и всю информацию которуюоб необходимы это очень сложно на самом так деле, але процесс процес вельмі складаная или у 2004 уже отбылась одна революция и у все думали что пасля этой революции украина будет демократычнай и пойдзе зусім у іншым кірунку проходит 10 годов и здарается зусім іншая революция так ревалюция годности але ситуация с коррупцией украине по не вырашанная чего не хапаяці может там вы верхуной ради чагосьці не робите ну на самом деле может быть мы действительно что-то еще не дорабатываем но то большое количество молодых депутатов которые пришло я в частности раньше никогда не был депутат вашей фракцииным да, да, чинам гэта, да нецы никого да нет это как бы имеет свои плюсы имеет конечно свои минусы потому что нам приходится бороться с останками остатками той старой системы но для примера скоро начнет уже в ближайшее время работать националное антикоррупционное бюро, которое имеет революционное законодательство в У украине, где имеет место абсолютно новый принцип набора кадров открытый конкурс все имели возможность наблюдать, и понимать что эта процедура действительно прозрачно мы привлекаем также иностранных специалистов и это уже будет тот орган который сможет действительно независимо бороться с коррупцией на самом высоком уровне потому что рыба все-таки гниет с головы и что и перам можетеете коррупцию но ну, мы должны ее победить если мы ее не победим она победит нас но я вам хочу привести другой пример в связи Селезві... по раз сколько годов корп я все таки ожидаю десять. что в пределах двух-трех лет ситуация должна измениться в корне я вам хочу привести пример есть такая прекрасная страна сингапур которая на втором месте по индексу транс Uh, они по моему шестьдесятом ли шестьдесят первом году приняли свой антикоррупционный акт долго долго да то есть они к этому все-таки шли. шли не ну не так быстро как конечно нам бы всем хотелось чтобы кто-то щелкнул пальцем и завтра таким, а, таким темпом то на наше жыццё можно не хапись можем не дошакать не ну мы конечно не говорим о том что это будет там 10 20 30 лет но нужно понимать что за месяц за два это невозможно но вместе с семьи Мы ожидаем, что до конца еще этого года должны быть знаете, такие громкие показательные посадки высокопоставленных чиновников, которые причастны к коррупции. Это закупка того же оборудования или военной техніники. Але потом. гэта размова ідзе на нейкім высокім узроўні. А что дотышыць локальных, локальных момантовў с коррупцией, скажем там уких меньших городах. Ну, для этого дальше должна работать пока что на сегодняшний день милиция, которая тоже у нас подлежит очень серьезной э, реформе. И ну, тут, при... к сожалению, придется ждать определенное время, потому что мы уже зарегистрировали новый закон о национальной полиции. Он сейчас находится на рассмотрении в Верховном Совете. Будет создано Государственное бюро расследований, которое будет бороться на... с коррупцией на среднем звене и уголовная полиция, которая уже будет, ну, скажем так, более мелкими. А там, еще пошли эти есть нечто такое, что громадяне сами контролируют? А, смотрите, в принципе, процесс должен быть двухсторонний. А, мы должны а, в Украине, граждане Украины, сами стать а, нетерпимыми к проявлению коррупции на а, каждом шагу. Не брать и не давать. Конечно, потому что если чиновник берет, хочет брать, но ему никто не дает, так он и не будет взяточником, потому что ему просто давать никто не будет. Поэтому, конечно, государственные органы, на них лежит большая ответственность. На нас, как на депутатах, лежит большая ответственность в плане принятия качественных законов. Но также и общество ответственно за то, что этот процесс должен быть как бы прекращен, и на нем поставлен большой и жирный крест, потому что именно вот это движение должно быть двухсторонней і мы должны воспитаць в обществе нетерпіма я спадзяюся что у вас атрымается Руслан седаровичбу от фракции аб'яднання самапомочеровная рада Украы маім госгас спадарства гостем і напрыканцы смс паведамлення ад лідзіі з менску Майцы украінцы не спыняйтесь ілюстрацыя неабходная да улады не допускається нават потомкаў рас россиян яны акупанты наватёмым калене няхай дапаможа вам Бог стаць дэмакратычнай і незалежнай дзя державе